Если вам действительно нужна эффективная реклама, телекомпания Степ имеет наибольшую глядацьку аудиторию и демократичные цены, даже у Prime Time. У нас сегодня представление центральной энергетической компании. Они расскажут, какие у нас изменения в городе происходят для того, чтобы было работать удобно всем абонентам и в дальнейшем сотрудничать. Мы благодарны городскому совету. Города Желтые Воды за помощь проведения этой встречи. Тема ее такова. Переход на поставку электрической энергии, предприятие Центральная Энергетическая компания с 1 апреля 2017 года на закрепленные территории, на территории собственных сетей. Именно об этом сегодня пойдет речь на нашей встрече. Согласно лицензии...

мы официально сообщаем о том, что мы переходим на поставку электрической энергии. По всем вопросам, которые возникают а, по поводу этого перехода, конечно, которые актуальны, которые волнуют, как это будет происходить, какова процедура этого перехода, кого касается этот переход, пойдет речь на сегодняшней встрече. Я хочу представить наших спикеров сегодняшних. Это Директор коммерческий предприятия Центральная энергетическая компания Михаил Анатольевич Прочан и присутствующий здесь начальник РЭСа Валерий Михайлович Клепиков. Вступительное слово предоставляется Михаилу Анатольевичу Прочину. Что, собственно говоря, произошло вот в этом году, 16 числа 01 -го месяца, при подписании договора с энергорынком нашим предприятием завершена цепочка событий, которая предваряла начало поставки электроэнергии уже непосредственно нами. Условиями договора, как это уже было озвучено, предусмотрена поставка с 1 апреля этого года. Мы специально отодвинули сроки поставки от момента подписания для того, чтобы дать возможность, в первую очередь, потребителям, юридическим лицам, разобраться в договорных отношениях. Вот. На сегодняшний день вы знаете, что с режимом оплаты правилами предусмотрены предварительные платежи. И наверняка у многих из вас накопились суммы на счетах в ДОЭ. Соответственно, мы специально брали у рынка этот отыгрыш во времени, чтобы вы могли выбрать оплаченные киловатт-часы, потому что проблематично будет их вернуть. Их вернут, но проще будет их потребить. Но об этом чуть позже. Значит, за оставшееся время нужно проделать еще ряд мероприятий. В первую очередь договорная работа, ее нужно дозавершить. Вот. Я знаю, еще остались и предприятия, которые сомневаются, и есть бытовые потребители, которые еще не заключили договоры. Как раз вот удачный случай, мы можем в принципе в течение февраля эти все вопросы утрясти. Кого это касается? Да? В первую очередь, мы здесь обращаемся к нашей лицензии о передаче электроэнергии, в которой описаны все наши сети. Почему? Потому что переход, который будет осуществлен по всей территории нашей компании, да, она оговорена сетями нашей территории лицензионной деятельности, он проходит одновременно. В том числе и в других населенных пунктах, это и город Днепро, и Павлоград, и Апостол, и так далее, и так далее, где мы представлены сетями. И касается это тех потребителей, которые непосредственно подключены к нашим сетям, или же это субпотребители, чей основной потребитель запитан от нас. Вот. Там, где наших сетей нет, все остается так, как и было. Да? Вот. Значит, так как в вашем городе мы наиболее сильно представлены, поэтому первые встречи проходят, с теми городами, где у нас больше всего сетей по, соответственно, плотности покрытия потребителями. Значит, что касается самой процедуры перехода, да, кроме упомянутых договоров, у нас был вместе с ДОЭ разработан алгоритм, он остается в силе. Вот, значит, по нему что следует конкретизировать, что с 27 марта по 7 апреля две компании и ваше участие здесь тоже э, непосредственно есть, отводят время для того, чтобы зафиксировать э, показания приборов учета, по которым одни сделают окончательный расчет, ну а мы с них начнем с вами э, э, рассчитываться. Соответственно, Здесь задействованы будут и юридические лица. Вот графики все эти давно составлены. Просто сейчас в них впишутся даты, и э, в ближайшее время мы э, по согласованию с ДОЯ публикуем их на своем сайте, где вы сможете увидеть себя. Значит, э, желательно в эти дни, конечно, чтобы э, эти показания были сообщены. Идеально, конечно, когда мы сможем застать вас дома, для чего будем предпринять все возможные э, шаги. С юрлицами чуть проще. Здесь оговаривается встреча проводится еще вместе с тем перепломбировка в обязательном порядке. Но вот фиксируются показания, документы оставлены, и э, мы переходим к следующему участку с населением. Если э, кто уже заблаговременно знает, что в этот период он будет отсутствовать по каким-то причинам, не нужно нам сообщать по каким разные бывают случаи, все мы люди понимаем. Но э, для наших компаний будет важно знать, э, какое показание у вас, грубо говоря, на первое число по счетчику есть любым удобным способом. Ну вот, его необходимо сообщить и чтобы мы взяли на контроль, что вас нужно будет посетить дополнительно, когда вы уже сможете нас принять. Но показания сообщить нужно обязательно. Это упростит всем нам потом, собственно говоря, ситуацию, когда начнем разбираться, кто по какие там килочасы, кому что должен. Так, что касается еще бытовых потребителей. Значит, в первую очередь льготные категории хотелось бы оповестить. Вот. Для, начала, для начала необходимо будет освежить заявление да, в наш адрес, кто пользуется льготами. К ним, соответственно, нужно будет прикрепить и довидку с регистрацией в ЕДАР. Вот. Ну, идентификационный код, само собой, он еще нужен на стадии заключения договора. Ну, а также справка о составе семьи. Вот. На основе этих документов мы в программном своем продукте делаем соответствующие настройки и таким образом льгота, которой вы пользуетесь, автоматически сохраняется с нами. Дальше мы уже работаем с ТСЗ, нам предоставляем им списки по форме 2 и работаем над тем, чтобы эта льгота там уже нам возмещалась. Но для того, чтобы те граждане, которые пользуются льготой, были, собственно говоря, довольны и удовлетворены. Желательно вот сейчас, вот в отведенное время, на тряску всех договорных вопросов, все-таки э, эту информацию э, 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 в РЭС сообщи. Э, что касается граждан, которые пользуются субсидией. Значит, э, э, мы рассчитываем на то, что информацию о том, что вы ею пользуетесь, вы тоже сообщите нам. Для чего это нужно? Нам нужно проработать с УТСЗН детали переоформления, неправильно сказал, да? Перевод, наверное, такое лучше подобрать слово, субсидии с одного поставщика на другой, потому что это не тот случай, когда там переоформляется полностью субсидия, да? она у вас уже оформлена, вы уже все это дело подтвердили. В общем, ситуация нечто сродни вот, оформления ОСББ, да? когда с с ЖЭКа уходит, или от управляющей компании уходит дом, и точно так же переоформляются все виды услуг, но в данном случае переоформляется только лишь вопрос по электроэнергии, смена э, пользователя. Вот. Возможно, потребуется э, заявление, да, мы подставим плечо, то есть вот, сослужим курьерскую службу при необходимости. А, мы начинаем расчеты субсидий с нуля. То есть вот тот месяц, который 1 апрель, будет начислена субсидия, дальше это все продолжается. Переплата – это вопрос, который мы решить не сможем. Мы не можем забрать эти деньги э, у ДОЭ. ДОЭ не может их самовольно куда-то перечислить, потому что это государственные деньги. Э, то есть следующие шаги, э, э, в общем-то, за распределением этих средств у ТСЗН. То есть только он э, по стандартным процедурам может либо отозвать деньги и потом, соответственно, перечислить на другой адрес, либо э, другими путями будет решаться вопрос, как с этими предплатами быть. Ну, говорю как есть. То есть вопрос предоплат здесь мы уже никак не сможем, как цек, мы не вели с вами расчетов и, соответственно, претендовать на те периоды, в которых мы не отпускали электроэнергию, а это суммы, которые с четким определением временных промежутков поступали на ваши счета, я претендовать на них не могу. Только если это на, на то, что благоволит их перечислить а наши адрес. Нет. Лицевые счета э, присвоены, э, отличающиеся от доя, Это связано с другим вопросом. Вот, э, для того, чтобы не происходило путаниц в банках. Ну, вот. э, если оставить тот же лицевой счет, вы сами представляете, что потом мы будем друг за другом ходить, бегать. Колоссальное количество переписок. Э, а то, как работает спецсчет... С распределением все прекрасно знают. То есть деньги сегодня зашли, уже к вечеру они в рынке. Предваряя вопросы, да, которые там реализуются, последние э, штрихи, значит, э, понятное дело, что э, тарифная политика э, в энергетике определяется НКРКП. Последнее слово всегда за ними. Значит, по населению тарифы значит, остаются такие же, как по всей территории Украины. Что касается розничных тарифов для юрлиц, наша компания сделала все необходимые шаги для того, чтобы они не отличались от тех тарифов, которые на сегодняшний день есть у ДОЭ. То есть это тот же уровень тарифов, который и сейчас у вас есть. Ну а По процедурі там таріфобразування там деталі шляхи в пределах копеєк они каждый місяць присутствуют в отсутствия на сілочні єдиного розничного тарифу. Ну об этом, соответственно, Ми в тому ж режимі, як і любой поставщик за різним тарифом, за п'ять днів до начала розтворного периода будем опубліковувати смі. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.